переход выглядит вот так вот. Собираешь кучу вещей и что с ними делаешь? Идешь их нахер сжечь старую жизнь. Вот так вот, смело. Вот сейчас позавтракаем. И пойдем жечь старую жизнь. Чтобы ничего не тормозило нас в прошлом, да? захотел красиво одеться, пошел в магазин, купил. Ну, чтобы так сходить, сначала нужно освободить шкаф, да? В общем, мы освобождаем свои шкафы, чтобы нам в новую роль войти. Как думаете, что это за новая роль? Что у нас тут в раковине? О, это тоже старый инструмент. Старая жизнь. Да. Приобретает новые. Раньше я использовала вот в тренингах искусственный лингам. Теперь у меня есть живой, зачем мне искусственный? Вот такие дела у нас с утра. Че, падает, да? Да, корневая система не к черту. Что делать? Ну вот так вот. О корнях не позаботились, а 4 дерева в одном месте растут. Все, да? Конец ему. Вот с людьми так бывает. А как бывает у нас у участников? Приходят они вот в таком вот состоянии. Замки строят, а корневую систему не сделали. А это можно как-то изменить или все, конец жизни? А нет. Старой жизни. А новая жизнь-то возможно? Да, Как? в новой. Это ж Переродиться надо. это ж магия. Сжечь надо все старое. Сжечь старое? Ничего, новые корни что ли делать? Да, все заново. Все, понимаете, все по-новому. В общем, если... Ну, создавая новое со старым опытом, это гораздо лучше, чем латать старые дыры и прикреплять старый фундамент. А есть опыт, когда это, ну, прям реально получилось? Да много раз уже сжигал все старые корни и начинал заново. Кто-то этого боится. Ты что, живой? Ну, уже в Сочи живу, значит живой. Вот такие технологии у Владимира. Он берет и новые корни укореняет людям. Это возможно. Но это его уникальные методики. Да? И как это долго, длительно, болезненно, как вообще это протекает? Из нищего рода выхожу постепенно. Куда? Высший статус, В богатство, в альфа-состояние? которые все время работали на других, а я уже полжизни работаю на себя. Но никто до тебя так и не вышел оттуда, да? Так ничего не делали. Ты первый такой, да? Да. Ах, какой бунтарь. Вышел он из рабства. В общем, это все возможно, но потрудиться надо, да? Многие приходят и говорят: а давай волшебную палочку. Вот так вот махни и все. За меня сделай. Ты будешь за них делать, Владимир? Что, не получится так на тебе проехать? Чтоб ты за них это делал. Что, самим придется, что ли, все делать, а? Свою жизнь строить, свои клады, свои богатства находить. Самому так по лесу ходить. Деятельность свою вести. Дома свои строить. Но своя жизнь это как забота о своем теле, о своих зубах, ушах, волосах, о внутренних органах. Кто о них позаботится? Ну как он у нас в обществе? Пришел, рот открыл, деньги заплатил.
Ты не хочешь чистить зубы по утрам? Тебе доктор почистит за деньги. Ну и если вы готовы платить в 10 раз больше того, что вы сами можете это сделать Каждый день. каждый день, то да. Но это еще нужно целую свиту вот таких мастеров с собой везде возить. Да? Один жопу потеряет, другой зубы почистит. Ну и еще это состояние маленького такого человека плюс скорости. Который не берет на себя ответственность, а передает ее другим. И скорость у нас такая, что сейчас уже этот подход неэффективен. Просто не успеваешь по времени ходить ко всем этим мастерам. И возникает такой сос, что делать? Я предлагаю вот там спуститься, там красивое место, и там можно устроить костер. С видом Во вражек. во вражек. Либо вот на гору туда наверх. Мы выбираем, где мы будем сжигать свое прошлое. Переходим в новый статус. Ритуал у нас сегодня такой. Идем вверх к своим целям, к реализации своего потенциала. Что ты хотел сказать-то, ну-ка? Я говорю, классная идея. Попробовать так, да? Про то, что мы сейчас говорили. Когда твое тело полностью в руках других людей, да? Что, как и они будут делать с твоим телом, да? Разбудит тебя, сделает тебе кофе, чай, сводит тебя в туалет, подтерут тебе попу, помоют писю, сделают, не знаю, там лингам-ньони, да? С утра почитают за тебя, посмотрят за тебя кино, Получат за тебя деньги, получат за тебя деньги. выйдут в эфир за тебя. А ты просто лежишь целую неделю и ничего не делаешь. За тебя примут все решения. С твоей женой или мужем погуляют. Займутся с ними любовью. Тоже за тебя. Тебя подышат, за тебя покушают. За тебя погуляют. Все, короче, сделают за тебя. А вообще так и происходит у тех, кто... Благодарю. Так и происходит на самом деле у управленцев, которые живут по пути потреблятства. За них все делают, и в итоге у них ничего не остается своего для жизни, они умирают. Ну, кто в этих статусах, они знают, о чем идет речь. И это тупиковый маршрут людей, которые живут в такой парадигме, в такой системе. Мы за живые системы, бизнес-системы, и создали альтернативу, где другие принципы, они основаны на принципах семьи, семейного устроения, управления семейным делом, хозяйством, основанные на паре, на принципах природы и, конечно, духовных принципах, божественных устроения нашей Вселенной. И это богоцентрическая система управления всем и во всех сферах жизни. С этой системой и тестированием мы знакомим людей, когда они приходят к нам на диагностики. Это управленцы, это инвестора, это управляющие инвестициями и проектами, бизнес-проектами. Те, кто находится в глубоких кризисах и ищут выход и знакомятся с новыми технологиями, как им выйти из этого глубокого кризиса, из этих зависимостей, в которых вот такое устройство мира. Как перейти на новое, другое мироустройство, мировоззрение. Возможно ли это для вас? Мы тестируем, мы берем не всех на наши программы, только тех, кто готов и сможет пройти этот путь, чтобы перестроить свою энергосистему, свое мышление, свои навыки и свои привычки.
вычистить свое тело, свой мозг, свою душу от того, что было наработано десятилетиями, сотнями лет из поколения в поколение, чтобы жить в новом мире, где основа — это наша природа, это жизнь в гармонии с Богом и с природой, с землей матушкой, где ты живешь в природе, в этой чистоте. Нет эксплуатации, есть живое отношение с любовью ко всему во всех сферах жизни. Вот так работает Владимир. Да. Вообще мы это делаем периодически. И сейчас проходим следующий этап развития, когда важно перейти в новую роль и отпустить прошлое, поблагодарить его и закрыть этот этап жизни. Из-за этого мы поднимаемся очень высоко в гору. Здесь снова виден. Да, тут действительно видно Веслово. Как у нас сегодня красиво. Красиво горит наша старая жизнь. И сегодня очень много было ощущений про то, что мы прощаемся с большим таким этапом жизненным, переходим в новую свою роль, воплощение. Заканчивается на самом деле год. Это годовой цикл был большой, пройден. И мы сейчас готовимся к новому году, прописываем стратегию Нового года, куда пойдем, чем будем заниматься, в каких ролях, что это будет, как, куда идти, зачем идти, какие потребности реализовывать, на что выстроить фокус. Такие перерождения происходят в родном доме. И сами, в первую очередь, мы для себя это делаем. Вот так рождаются новые программы. И для тех, кто к нам приходит.